Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача Анатомія театру і з вами я, Анастасія Губанова. Ми знаходимося в найчарівнішому театрі Харкова. В ляльковому театрі. Зараз ми будемо досліджувати дві лінії, які є при цьому театрі дорослу та дитячу. Тому залишайтеся з нами. Досліджуємо разом. Безліч людей, як дорослих, так і дітей, думають, що ляльковий театр це дитячий театр. Не зовсім це так. У харківському театрі ляльок ідуть вистави для дорослих. И проходят они в вечернем репертуаре театра. Вот есть материал, который я люблю. Для детей он или для взрослых это не имеет значения. Ну и вообще мы так договариваемся, что спектакль для детей это как некий айсберг. Мы видим, ну то есть для детей это верхняя такая часть, а для взрослых это то, что уходит ну вот в глубину. Ну и вообще мне кажется, что э, люди, которые приходят, ну родители со своими детьми э, к нам в театр, им тоже должно быть интересно. Не должны быть ну не включены в этот процесс. Их души должны откликаться. Ну, в конце концов, чтобы они шли домой, им было о чем поговорить. Потому что, если мама во время спектакля разговаривает по мобильному телефону или скучает, ну, ничего хорошего не получится. Должен быть диалог. А значит, мы должны как-то цеплять нашего зрителя. За час существования Харьковского Державного Академического Театра Лялек Афанасьева Поставлено 260 п'єс, зокрема, більше 20 з них розраховані на дорослу публіку. За цим показником театр має найбільший в Україні репертуар для дорослих глядачів серед театрів для Так, надзвичайним успіхом користуються у глядача і у преси постановки для дорослих, майстер Маргарита та ревізор. От, коли я говорю о да, о хуліганстві актерському для мене це одна із составляючих. один, вернее, составляющих моментов, в принципе, актерства как такового. Потому что, ну, что такое театр, что такое игра? Мы продолжаем играть, играться, как в детстве. Поэтому, опять-таки, конечно, все зависит от репертуара. Но вот это вот процентное соотношение, скажем так, здравого смысла, рассудительности, работы над образом, изучения текста. И баловство, и хулиган, и вот нужная пропорция дает вот ту самую гремучую смесь, которая потом нормально передается и подключает зрителя, подключает зрительный зал, и как бы мы говорим на одном языке. Очень, на мой взгляд, достаточно нудно, однообразно, скучно и не совсем интересно э, заниматься некой назидательной пропагандой э, высоких идей со сцены. Понимаете, сегодня мне кажется, это для этого не нужно. За этим не нужно ходить в театр за бытом, за какими-то документалистикой какой-то, за какими-то вещами, которые и так составляют сегодняшнюю нашу жизнь. Когда человек приходит в театр, на мой взгляд, он ищет чего-то большего. Он хочет, он ждет чего-то большего. Если это комедия, то значит не такой, как в жизни момент комедийный. Если это драма, то настолько возвышенное, чтобы кому горло и слезы на глазах. То есть, понимаете, все равно вот этот момент, и когда я говорю баловство, это не только рассмеши зрителя, это импровизация, это полет души, полет мысли, полет фантазии. Это все то, что, на мой взгляд, является составляющей, составляющей основной актерской профессии. На протязи уже больше 40 лет на сцену Харьковского Державного Академического Театра Лельок имени Афанасьева выходит ведущий актор, народный артист Украины Олексій Рубинський. Його акторська майстерність вражає вже не перше покоління харків'ян. Однак в житті Рубинського трапилася біда, важке системне захворювання, яке вразило імунну систему організму. Як наслідок, кілька років тому артист повністю втратив слух. Але і це не стало перепоною. Рубинський продовжує працювати на сцені і вражає своєю майстерністю. Продовжує викликання. Містика в театрі. по-моему, мистика в жизни. Мистики очень много, только мы ее порой не замечаем. Мы не всегда знаем, что нам можно делать, чего нельзя делать. Живем иногда вслепую, иногда вроде как бы нам даются какие-то знаки, мы можем их не различать, и так это. На пропалую. Творческий процесс вообще, в принципе, мистичен. Рождение мысли мистично. Булгаков. Он, наверное, очень хорошо чувствовал это, что такое мистика. Здесь многие его произведения именно вот на этом построены. Его «Дива лиада», его «Роковые яйца», «Собачье сердце», и, наконец, «Мастер и Маргарита». Вот мы осуществили у себя эту постановку. Вот спектакль идет до сих пор, как бы. Но я не знаю. Ну, есть утверждение в плане того, что есть целый ряд произведений, которые нельзя исполнять на сцене. Примеры были и в кино, и в других спектаклях, и действительно очень много смертей было связано. В частности, с постановкой Мастера и Маргариты, да и не только этого произведения. Если, насколько я помню, нельзя исполнять Макбет, Шекспира, нельзя исполнять Вий, Гоголя, ну и так далее. Наверное, таких произведений очень много. Я помню один случай, который со мной произошел. Он, конечно, как вам сказать, я не мне трудно это связать с мистикой или как-то. Если что-то чего-то не хочет, то, наверное, это выражается в каких-то подножках. Ничто не предвещало такого вот явления, такого эффекта. Вдруг у меня монолог. Я выхожу к зрителю, никого рядом, никого нет. Партнеров, я один. Все хорошо. И вдруг я забываю текст. Причем не просто забываю текст, я предлагаемые обстоятельства вдруг вылетело вот так, знаете, так. Может быть, переутомление, но может быть, какие-то мало ли. Есть, знаете, если так материалистично объяснить. После этой сцены я вышел весь мокрый. И после этого в других сценах я уже был, знаете, так, боюсь. Где-то споткнулся уже, ой, лишь бы дальше не забыть это страшные моменты. Вот, то есть, они бывают. Бывает так, что вылетают монологи. Вот так вот. С Связать это с мистикой, ну, я не знаю. Единственное только что, как вот самая первая глава у Булгакова, мастер Маргарита, никогда не разговаривайте с неизвестными. Вот не зная броду, в воду. Ну что ж, у нас, телеглядачи, мы доследили дорослую линию этого театра. Залишайтесь завжди с анатомией театра. Будем досліджувати раз.